Минут, да. Меня зовут Анна. Я работаю в фонде VC. Я думаю, что вы знаете, что такое фонд VC, да? Нет. Класс. Тогда я с этого и начну. Возможно, вы знаете, что такое ГАЗ-2. Класс. Только один человек знает, да? Ну, кроме тех, кто меня знает. Круто. Остальные вообще не слышали ничего. Жаль. Но тогда я начну с этого. Фонд VC существует в Москве уже больше 10 лет. В этом году у нас будет юбилей. Здравствуйте. И занимается современным искусством. Но совершенно справедливо, что вы о нас не знаете, на мой взгляд, по той причине, что несмотря на то, что мы делаем большое количество и выставочных, и образовательных, и издательских программ в городе в течение 10 лет, о нас действительно мало кто знает, потому что у нас нет до этого момента, у нас не было своей площадки. И все, что мы делаем в дружественных музеях, в других галереях, нехудожественных пространствах. Например, музей истории ГУЛАГа у нас была целый год большая программа. Но, наконец, 2 года назад было принято решение о том, что мы, как частный фонд, не государственный, приобретаем в собственность большое здание, это 2 гектара земли, на Болотной набережной. Если вы представляете себе Красный Октябрь, стрелку, да, то за мостом это следующее здание огромное, которое видно с Патриаршего моста. Если идти от храма Христа Спасителя на сторону Гостиного двора, то вы видите слева, получается, от вас с большую стройку. Она никак не скрыта, ее можно наблюдать в режиме реального времени. Здравствуйте. И мы планируем открыться в следующем году. И это будет... Так, что я должна делать? Вот так, да? Почему такое название? Название какое? VC или Да, GAS? VC. Переводится как Виктория, это имя человека, The Art of Being Contemporary. Виктория — это дочь основателя фонда Леонида Михельсона, Вика Михельсон, собственно, в честь нее назван фонд. Art of Being Contemporary — это... у меня работает, кажется. Нет, переключатель зеленый. Окей, спасибо. Вправо-влево. Вправо следующий. Сюда же я должна его направлять? Вы можете не направлять в любую сторону. Не работает. Давайте посмотрим. Секундочку. Да. У фонда есть достаточно давно свое пространство. Как давно? Выдернули. Держите. Все работает. Спасибо большое. У фонда есть свое пространство в Венеции, так как целью и задачей фонда является знакомство с современным российским художником мира. И, в общем-то, довольно много имен было фондом открыто для Западной Европы, благодаря деятельности, которая ведется не только в России. В частности, в 2017 году, поскольку Венеция является городом, наверное, одним из самых значительных для современного искусства, поскольку там проходит биеннале современного искусства каждые 2 года, и фонд практически всегда в этом участвует на протяжении своего существования. И 2 года назад было принято решение о реконструкции исторического палаццо Дзатера. Если вы окажетесь в Венеции, то, пожалуйста, приходите к нам туда. Там тоже идет постоянная выставочная программа, и сейчас все больше и больше набирает обороты образовательная и публичная. Летом была большая выставка, наша совместная с Музеем Московского современного искусства на Петровке. Называлась она «Генеральная репетиция». Может быть, кто-то из вас там был. Это были мы. Помимо того, что я сказала, что мы занимаемся, фонд издает важные тексты, которых нет, о современном искусстве, которых нет на русском языке. И, безусловно, новые работы, авторами которых являются наш издательский отдел или приглашенные авторы. История фонда началась с того, что наш основатель собирал современное искусство. Сегодня это является коллекцией фонда VC. И, собственно, впервые так публично большинство экспонатов из нашей коллекции были представлены на выставке «Генеральной репетиции», которая шла в течение 5 месяцев в прошлом году.
Собственно, не буду перечислять имена, я думаю, что вы их знаете. То, про что я говорила про Венецию, вот так выглядит здание, в котором мы живем там. Это 4 этажа исторического пространства, которое полностью было реконструировано, поскольку в Венеции практически все здания — это объекты культурного наследия, там ничего невозможно купить у города, но возможно взять в такую долгосрочную аренду и заниматься реставрацией здания с учетом всех требований городских властей, которые довольно серьезные. То есть перестраивать там ничего нельзя, но можно восстанавливать и реконструировать. Вот так выглядит пространство внутри. И то, к чему я буду сегодня несколько раз, наверное, возвращаться, что фонд все-таки преследует своей деятельностью задачу постоянно взаимодействовать с городом, с городскими сообществами, с той культурой, которая существует уже в реальном времени вокруг. И наша задача не вносить что-то новое, а скорее в соавторстве с тем, что уже существует, делать что-то вместе. Точно так же появился проект реконструкции внутри палаца. Есть сад, он был заброшен, там, кроме деревьев, которые там росли сами по себе, там ничего, собственно, не было облагорожено. И когда мы стали заниматься реконструкцией, было решено восстановить и этот сад. И была приглашена компания Via Here Venice, которые занимаются всякими экологическими проблемами Венеции. Известно, что Венеция каждый год оседает вниз, то есть просаживается почва. Это связано с огромной экологической, на самом деле, катастрофой, которая там годами просто усиливается и нагнетается обстановка. По той причине, что раньше коса, которая отделяла лагуну от Адриатики, она имела много-много проходов. То есть приливы и отливы постоянно изменяли воду, да, обновляли воду в лагуне. При этом, если брать совсем исторический контекст, то раньше каналы Венеции были пресноводными. Потом, там уже несколько веков назад, вода стала соленой как раз из-за того, что эта коса постоянно обменивала эту воду, происходила застройка города. И сегодня эти болота, которые раньше на самом деле создавали определенную экосистему вокруг города, они осушаются. В итоге вот эта компания, которая на самом деле состоит наполовину там, из экологов, там не художественная организация, они помогли нам воссоздать ту самую экосистему этого соляного болота внутри двора, в саду этого Дзаттера. И теперь можно туда прийти и посмотреть, как лагуна выглядела вообще в нормальной своей ситуации, когда у города не было такой экологической ситуации неприятной. Тем самым, когда вы оказываетесь там, несмотря на то, что являетесь вы жителем Венеции или вы приехали, вы узнаете о том, что с Венецией происходит сегодня за фасадом, да, вот этого всего современного искусства, постоянных званых ужинов. ГЭС. То, про что я говорила про Москву. Историческое здание, тоже несколько фасадов, не все, но несколько фасадов, культурное наследие. Ну, я не буду рассказывать про тонкости, наверное, реконструкции, хотя это такой кропотливый и очень уникальный процесс, гораздо проще было бы все это убрать и построить заново, но тем не менее архитекторы просто по кирпичам разобрали здание и, отреставрировав каждый кирпич, пересобрали его с нуля, при этом сохранив исторический облик. Сейчас он уже довольно заметен в том виде, в котором он будет существовать дальше. Так будет выглядеть пространство внутри. Сохранен полностью сводчатый потолок. Он будет стеклянным. Все эти конструкции металлические, они оригинальные. То есть так, как это было изначально. Здание работало 100 лет, как электростанция. В 60-х примерно годах прошлого века оно прекратило деятельность как подающее электроэнергию здание, но тем не менее для Мосэнерго это было такое помещение для офиса. Потом принято было решение, что оно огромное, слишком много занимает места и нефункционально. И хотели с ним что-то сделать, и вот появились мы. И чудесным образом здание возвращается горожанам, как любит говорить наш учредитель, по той причине, что до этого времени, несмотря на то, что это самый центр Москвы, да, сердце города, вы не могли туда попасть. Никогда не могли бы туда попасть, потому что это был режимный объект. Нужно было получать, либо иметь какое-то родство с
с людьми, которые работают на электростанции, которые бы вас могли туда сводить на экскурсию, либо получать какое-то разрешение на посещение этого режимного гособъекта. Сейчас мы, к сожалению, не можем вводить туда публичные тоже какие-то экскурсии или туры. Я бы с удовольствием вас пригласила на это посмотреть, потому что процесс уникальный. Но чуть позднее это станет реальным, потому что пока что это все-таки действующая стройка, это просто не регламентировано с точки зрения безопасности. Туда пока нельзя ходить. Вот, собственно, если представить масштаб в целом, то это мост. Точнее, даже мост, он с этой стороны остается. Будет небольшая игровая площадка. И будет еще... ГЭС-2 — это не только одно основное здание с комплексом пространств для выставочных проектов, образовательных программ, 3 этажа, классов для всевозможных занятий, хореографические залы, огромный театр, который полностью реконструируется в совершенно любой формат взаимодействия. Может быть кинозалы, может быть театр, может иметь разное количество кресел, может раздвигаться и менять положение сцены. В общем, довольно гибкая конструкция. Что еще я не сказала? Подземный паркинг огромный, который может работать как концертный зал. С этой стороны вот там находится дом на набережной, который... если вы знаете немного историю дома на набережной, то там люди не очень любят, когда что-то громко рядом с ними соседствует. Поскольку у дома там своя целая история, они с самого начала строительства возвели огромный забор, за которым они живут, и не хотят никаких интервенций в этот двор. И всяческие наши попытки как-то коммуницировать и налаживать связь с людьми, которые там живут, особенно с теми историческими личностями и персонажами, семьями, которые там живут исторически, с собственниками, владельцами этой недвижимости, пока эти очень робкие попытки дружить встречать очень холодно. Жителям дома на набережной, они хотят остаться в том своем микроклимате, который многие годы существовал и пережил множество исторических процессов. Тем не менее, мы все-таки считаем, что это городское пространство и становится частью всех процессов, которые окружают ГЭС и со стороны Стрелки, и со стороны Ударника, и со стороны дома на набережной. Появится огромный лес, огромный в черте, наверное, в центре города, можно так сказать, но на самом деле он, конечно, не очень большой, скорее это березовая роща. Это 659 берез, которые сейчас уже выросли уже выше человеческого роста. Они находятся в питомнике под Москвой. Мы туда ездим иногда их проведывать, как они там растут, и готовимся уже в июне к тому, что начнутся работы по озеленению этого пространства, и, в общем, их постепенно начнут перевозить. Это тоже такая уникальная совершенно история. Я думала, что их как-то там, не знаю, выкапывают. На самом деле есть такой специальный эскалатор, который прям целое большое дерево выгребает вместе с землей, и они с этой землей в таких огромных катках пересаживаться. В общем, нам обещают, что они уже совершенно к этому готовы. То, как выглядело здание исторически. Про трубы, наверное, я тоже скажу. Или где-то это у меня есть. Так как архитектором реконструкции здания ГЭС-2 является итальянец Ренцо Пьяно, он построил Помпиду в Париже, это, наверное, одна из самых громких и известных его построек, но тогда ему было 30, он был молод, всю свою жизнь он занимается строительством больших общественных пространств. Его, наверное, характеризует как архитектора желание как раз работать с социальной средой и с тем, где здание появляется, какую функцию оно будет нести, и постоянно включать контекст города. Именно поэтому он был выбран для ГЭС, потому что для нас как раз было важно тоже вернуть горожанам пространство, а не делать какой-то еще один изолированный культурный центр, в который страшно войти, неудобно, неловко, и там вообще всем некомфортно. Поэтому, чтобы этого избежать, был приглашен как раз такой очень открытый архитектор со своими очень гуманистическими, на мой взгляд, идеями. Трубы, так как котел у электростанции был угольный, и все это время, когда она работала как электростанция, еще в начале царские времена, она через эти трубы, естественно, коптила центр Москвы. Сейчас же Ренцо Пьяно предлагает сохранить эти трубы в архитектурном решении, но тем не менее они совершенно меняют свою функцию.
будет производиться забор воздуха на какой-то определенной высоте и через систему фильтрации подаваться в здание. Плюс, наверное, должна сказать, что проект подан на соответствие экологическому сертификату ЛИИТ, он называется, но в целом для России это довольно такая уникальная история, опять же, с целью скорее не сэкономить электроэнергию, а с целью привлечь внимание к проблемам экологии. У здания появятся солнечные батареи на крыше, которые будут экономить там, до 20% электроэнергии на самом здании. Плюс там будет установлена система таяния льда и сбора дождевой воды для как раз орошения вот этого березового леса, который за зданием, и для использования там в хозяйственных нуждах внутри пространства. Плюс вы видите, что будет облагорожен выход к реке. Собственно, это тоже такое своего рода публичное пространство. Надеюсь, что искусство будет выходить за пределы ГЭС и существовать как-то вокруг здания. Парам-пам-пам. Что еще не сказала? Своды. ГЭС не только это основное здание, ГЭС это еще одно пространство. Если смотреть... А здесь есть указка в этой штуке? Да, посередине. Красная, да, вот это? Да. Ага, супер. Вот эта штука возле здания, это называется своды. Это тоже здание историческое, оно даже раньше появилось, чем ГЭС. Раньше там производили водку Смирнов и хранили ее там, как хранилище это использовалось. Потом, через время, там были даже какие-то бани. В общем, когда мы покупали, там память места могла рассказать много о том, что там происходило. Сейчас мы их тоже полностью реконструировали. Это не будет публичным пространством, но тут как раз у меня есть для вас предложение. Вот так это будет выглядеть снаружи. Это 2 этажа, первый и цокольный, минус первый. В них будут расположены действующие мастерские, в которых, я надеюсь, молодые художники, или, может быть, вы, будете приходить и заниматься тем культурным производством, которое вам кажется важным, интересным, или у вас есть какие-то проекты, которые связаны с работой на этих станках. Здесь есть, по-моему, да. Есть распределение, как это будет заполнено. Будет керамическая мастерская, будет печать по ткани и вообще производство текстиля, ткацкие станки. Будет большая лаборатория, где она по металлу и по дереву, то есть вся деревообработка и металлообработка будет представлена 3D-печать. Причем в 3D-печати будет какая-то совершенно уникальная для России штука, механическая рука, которая производит совершенно разные формы и конструкции. Поэтому, если вы знаете или среди вас есть люди, которые хотели бы получить доступ к такому уникальному оборудованию с целью реализации какого-то проекта художественного или не художественного, какого-то социально важного, может быть, то, пожалуйста, расскажите мне об этом или напишите в VSC, и мы сейчас как раз рассматриваем подобного рода заявки, собираем людей, которые могли бы там работать, поскольку, естественно, мы это делаем не совсем для себя, хотя в ГЭС предусмотрена резиденция для художников, куда будут приезжать и жить люди со всего мира и как-то работать здесь. Но, тем не менее, в какое-то время, в течение дня, эти мастерские будут доступны для работы художников, которые живут в Москве и хотят получить доступ к этим мастерским. Если про ГЭС и VSC больше нет вопросов? Или это ГЭС? Потому что это электростанция. Это гидроэлектростанция, ГЭС. Городская электростанция. Да, с водой не была связана, на котлах работала, на угольном оборудовании. Изначально она, честно говоря, обеспечивала электричеством трамвайные пути, поскольку находилась в центре, ее, собственно, для этого построили. А потом уже постепенно она стала Кремль там в какие-то годы оснащать электричеством, и потом уже появилась, когда ГЭС-1